Будущее к тебе придет, брат мой дорогой, к тебе будущее придет. Ты главное, вот действуй, думай и все, делай в жизни, чтобы у тебя все было прекрасно. Вот, например, смотри, вот у человека должно быть будущее он должен быть дум... думать о будущем и к этому оно приходит, понимаешь? Вот в чем суть. И вот если вот человек он не думает о будущем, понимаешь? Он как-то вот не делает вот движение о будущем, как-то вот не делает все, он полностью вот э, будет э, в прошлом и просто вот знаешь такую вот притчу или вот такую пословицу вот, э, если ты хочешь вот э, жить в прошлом, просто вот возьми 5 лет, как ты уже прожил, и просто добавь в будущее 5 лет. И просто, и все. И ты вот так проживешь, брат. Вот вот и ты его вот должен думать только о будущем понимаешь потому что вот будущее это наше все и будущее к тебе придет братка ты главное действуй на него ты главное вот делай вещи на него и все вот делай чтобы оно тебя возвысило понимаешь потому что будущее оно возвышает тебя оно делает тебя сильнее оно вот делает тебя увереннее и ну ты вот только растешь только процветаешь потому что если пойми, вот это такая химия происходит в мозгу, если вот человеку он мыслит, мыслит о будущем, если человек, он что-то вот изучает и стремится к чему-то лучшему, особенно когда цель, и ты вот думаешь о будущем, братишка мой, это просто вот успешный успех, понимаешь? успешный успех, потому что вот человек, он мыслит о будущем, человек, он стремится к будущему, человек, он стремится к всему, к самому хорошему, понимаешь, в этой, в этой жизни, и он просто возвышает себя, понимаешь, мыслями. Тебе не нужно вот денег там. Очень много людей, понимаешь, они гонятся там за деньгами, там, они гонятся там за тем, за тем. Но, брат, одна суть, одна суть вот житейская. Житей, Житейская суть, знаешь какая? Не гнаться за атрибутами, не гнаться за деньгами, не гнаться за, а гнаться за своими мыслями и чистотой душой, душевной чистотой, понимаешь? Будет душевная у тебя чистота, вот у тебя вот такое, вот я вот это называю, просто нехотение деградации понимаешь, вот тебе вот все мерзко становится, тебе вот все как-то вот я не хочу там, я не буду там, пойми, вот деградацию делать, вот в чем суть заключается. Когда ты вот мыслишь о будущем, рад, э, у тебя вот автоматически вот э, все вот делается так, чтобы ты в жизни вот поднялся и в жизни вот только вот рос и процветал, братишка. Только так в этой мире вот можно вот что-то поиметь и сделать и реализовать и создать свое и только вот э, расти и только вот достигать какие-то цели, брат мой. А вот, например, вот почему вот человек, он ничего не хочет, он ничего как-то не будет, там, ему все не будет хотеться там и так дальше. Почему, брат? Он мыслит очень плохо, пойми. Он мыслит как-то прошлом там. Вот я, например, к другу звоню и, например, говорю, что там, как. А он летает, понял. Он, ну чтобы себя реализовывать он в какую-то вот ну непонятную вот вещь что вот вот ему ничего не принесет ну просто вот думает как-то я не знаю он неправильно не про свои вещи не про свою реализацию понимаешь не то что как-то вот развить достичь жизни что-то реализовать нет а так чтобы там обухаться там и сделаться там пойми там все делать но зачем если вот у каждого человека есть будущее, понимаешь? И каждый человек вот творит свою, ну, себя, свое все, и только вот растет и процветает, и в жизни у него все прекрасно и четко, понимаешь, брат? Только так в этом мире вот можно что-то реализовать, создать и сделать, понимаешь? Только так, потому что, братец мой, если ты хочешь как-то вот сделать себя, только вот как-то вот расти к всему, вот изучить что-то, читать что-то, понимаешь, ты должен только думать о будущем и не быть таким, что ты вот все знаешь. Вот, вот знаешь таких вот человечков на этой земле, что они все там знают, но они там не свободные, они там бедные и так дальше. А знаешь почему? Не заглядывают в будущее. Они живут прошлым. Вот человек, он, понимаешь, живет прошлым, и он, у него и мысли такие, у него и действия такие, у него и жизнь такая. А будущее к тебе придет, брат. Все, будущее к тебе придет. Будешь только вот чистый, понимаешь, вот поднимись, тебе не нужно там денег, тебе не нужно ничего, поднимись духовно, душевно, пойми, вот, на, выс, на высоко. И ты в жизни вот расцветешь, понимаешь, как человек. Брат мой, человек это личность. Каждый человек это личность. Но каждый человек, он делает так, что или личность уставать ему, или просто вот как-то вот быть как все, там, и ничего, ни к чему не идти, ни к чему не казаться, понимаешь, и ни, ничего вот этого мира вот, хорошего, прекрасного вот, не, не брать, понимаешь. что вот только вот тоску, вот, геморрои, какие-то стрессы и депрессии, понимаешь. Ты его вот должен топить к всему самому лучшему и к всему самому хорошему обратно извини пожалуйста микрофончик братишка вот не знаю братишка почему так что вот человек он как-то вот делает вот такие вещи понял что вот как-то вот ставят атрибуты, вот деньги, там, может, может, может вот человек всю жизнь гняться за, деньгами за деньгами, понимаешь, и быть в прошлом. У него там деньги, деньги, все. Вот я, например, вот звоню до человечка, понял, говорю, ну не то, что я не, не люблю там выбрикиваться там, и так дальше, для меня это просто слякоть, просто, ну, я не могу просто вот как-то вот там выбрикиваться, говорить что-то, понял. Я вот так поступаю, вот говорю всегда, что я на, на работе там работаю грузчиком там и так дальше. Ну зачем оно кто-то чтобы знал там завидовал мне и так дальше. Работаю там грузчиком и все. А ты знаешь, какие люди, блядь, сейчас вот такие, блядь, как ты погибать там все. Я вот работаю грузчиком, все там тяжелый труд, понял. И вот все. А и он сразу а как там, какая зарплата, там, как то, там, сколько ты вот, говорю, там, так и так, там, и все. А сразу у вот человека по зарплате, понимаешь? Нету у человека ничего, сразу деньги. День. А как ты вот можешь получить деньги, если ты не реализованный? Если ты себя не реализовываешь, понимаешь? Как ты вот можешь получить это? Невозможно, пойми. Они будут у тебя пропадать, эти деньги, понимаешь? Если ты не будешь реализовывать себя. Делать себя вот мужчиной, там, женщиной. Если вот человек не реализованный, он сколько ему не дай этих денег, у него все пропадет. И человек получается, вот он работает, понимаешь, человек работает на деньги, убивает себя и все. И человек, чтобы, вот пойми, вот сейчас очень вот важные вещи будут. И вот человек работает, да, ради денег, у него нету, он он не развитый, понимаешь, на эти деньги и он все получает все, употребляет все, там все делает, понимаешь? И а в жизни как? Как в жизни? Вот к чему можно так прийти? Ни к чему не придешь в жизни так, брат. Ты его вот должен развивать себя, делать себя лучше, качественнее и идти только вперед, идти только к всему самому лучшему, братишка. И все в жизни будет у нас лучше всех, и мы будем вот России процветать вместе с тобой. Забей болт на этот социум, что вот тебе говорит, там деньги, там еще, там считают, все, вот в деньгах. Но никто не развивает себя, понимаешь, на ради денег. Ну просто вот человек, который развил себя, да, он может считать, он, ну, он развитый. А который не развитый, он сразу там деньги, там считает, мело Ну зачем? Развивай себя, делай себя лучше, качественнее. И не нужно тебе там каких-то работ, там еще там что-то. Тебе нужна вот твоя голова. Твой мозг – это сверхкомпьютер. Он, он может решать очень сильнейшие задачи. Очень сильнейшие задачи, брат.